Пока еще есть возможность, городская власть и ее приспешники стараются обогатиться всеми способами. На очередную сессию горсовета вынесли вопрос о предоставлении льгот по уплате сбора за места для парковок на 2017 год. Проект составлен так, что если его принять, бюджет потеряет значительные суммы. Одесские общественники провели акцию протеста. Депутаты городского совета проходили на сессию по специально для них постеленному ковру из крупных купюр. Активисты общественной организации «Антикоррупционный офис» показали каждому народному избраннику, сколько потеряет бюджет, если они пойдут на поводу у команды мэра. Проект решения сессии предусматривал предоставление льгот по сборам в размере от 60 до 90%. Это вызвало вопросы уже на заседании бюджетной и транспортной комиссии горсовета. Часть парковок захватила территорию в 2-3 раза больше, чем предусмотрено схемой, или вообще существует нелегально. Другие не заключили договор с горсоветом. В результате частичной проверки комиссии рекомендовали отказать предоставлении льгот 22 парковкам. Большую часть из 172 парковок проверить не успели. Бюджет міста може втратити 89 мільйонів гривень, якщо депутати проголосують за пільги для стоянок. Із цих 90 мільйонів гривень 41 мільйон – це гроші, які залишаться на балансі трьох організацій, які пов'язані з керівником міського осередку партії «Родина» Сергієм Кушніром. Тобто ці три організації контролюють 61 стоянку, вони там є операторами, і гроші від цих пільг підуть в кишеню саме їх. А партія «Родина» зробила надто багато для того, щоб в нашому місті розквітнув буйним квітом сепаратизм, тому фінансувати її за рахунок бюджету Одеси, ну це просто плювок в обличчя всім, хто зараз виборює нашу незалежність і цілісність. Согласно налоговому кодексу, для предоставления льгот требуются особые обстоятельства. В даному случае таковых не наблюдается. Якщо не вважати такою особливістю те, що вони пов'язані з представниками партії «Родина», то підстав для надання пільг немає. Протести общественников депутаты во главе с мэром пропустили мимо ушей. Свои люди получат льготы, а бюджет не получит денег. Как говорит Геннадий Труханов, доверяй делам. По делам и судить надо. Александр Виноградов, Сергей Коняхин, телекомпания «Круг».